Термофен Днепро-М FPE 2001М – функциональный инструмент, который обладает несколькими режимами работы. В первом режиме термофен выдает воздушный поток 250 литров в минуту, нагревая при этом воздух до 50 градусов. Переключив инструмент во второй режим, интенсивность воздушного потока возрастает до 500 литров в минуту. При этом появляется возможность отрегулировать температуру в диапазоне от 90 до 600 градусов. Это возможно благодаря механическому регулятору, который удобно расположен на корпусе инструмента. Таким образом, благодаря тонкой настройке параметров, есть возможность проводить широкий спектр работ. От корректировки формы пластиковых конструкций до снятия старого лакокрасочного покрытия, склеивания заготовок и сушки деталей. В комплекте с инструментом поставляется 4 вспомогательных насадки для более точного направления воздуха. Термофен оснащен электронной защитой от перегрева, что повышает надежность инструмента, увеличивая срок его службы. Закрытая рукоятка обеспечивает плотную фиксацию инструмента в руке. Возможность установки фена в вертикальное положение позволяет освободить руки для более удобной работы с различными деталями. Термофен Днепро-М FPE 2001М – это инструмент для тех, кто хочет получить широкий функционал за доступную цену.